тактическая медицина мы понимаем еще больше в этом разделе тактической медицины есть блок под названием тактическая эвакуация который э, до сегодняшнего момента на территории украины реализовывался очень скажем так э, не тем не в том формате который диктует современный мир мы решили мы это э, проект RC, как нет совместно СРЯГа Украина решили немного не говорить, а много делать. И мы решили сделать проект, показать его, как оно должно все быть и как работать. В результате понятно, что основным моментом тактической эвакуации есть движущее средство. Оно должно быть такое, вот, как эти у Унемог это самый лучший вездеход в мире от компании Mercedes. Стоит на вооружении во всех странах НАТО. То есть спасибо нашим донаторам. Открываем донаторов. Это Леонид Макарович, первый президент Украины, Оксана Белозир. То есть спасибо им за автомобили. Дальше. Но суть это система. Передать просто автомобили это ни о чем надо обучить водителей, потому что вы понимаете такой момент в машине 8 передач вперед, 8 назад, трогаемся с пятой передачи. То есть для этого должно быть обучение. И под этот раздел был приглашен школа высшего водительского мастерства Сергей Лукенчук, который провел обучение. Дальше медики должны быть обучены, что делать, как делать и чем делать. Андрей Приюк провел обучение тактических, э, по протоколам тактической медицины. Дальше. Э, ч, э, мы снабдили э, частично средствами те, которые должны находиться. Это, например, противоожоговые гелевые повязки БМТ. но этого мало. И низкий поклон волонтерам. Это Сейв Лив Стубезе, это Олег Коменко. Это Анна Майборода, которые откликнулись и буквально в течение двух дней появились и перевязки, и гемостатики, и мешки амбу. Понятно, что чего-то не хватает. И мы уже с военными, которым передаем эти машины, договорились. Машины дальше находятся под нашей курацией. Мы помогаем, обучаем и поставляем. Будут поставлены еще дефибрилляторы, и кислородные оксигенаторы. Сейчас в рамках, понятно, две машины э, обучалось 10 человек. То есть есть 4 человека, это боевые экипажи, которые отсюда уедут в зону Ато. И есть ребята, которые прошли обучение, они будут ждать машины. Но сейчас, чтобы у них не было какого-то такого разочарования, почему это кто-то на колесах, а мы ни с чем. Это ребята из очень, ну, вот они вот в таком виде, потому что иначе нельзя, потому что это ребята, боевые, реально боевые, как бы, подразделения, которые должны выглядеть вот так и только так. Мы, как бы, при поддержке волонтеров, очень рады вручить им, скажем так, вручить вот эти вот записи. Кажется, это, это рюкзаки э, от Северной Нет? это Украина, это Роуд Интернет. Дмитрий и Валентина Украин, Нам очень много просто помогало людей. рюкзаки от поэтому, я надеюсь, они содержат много медицинских средств надеемся, они вам не пригодятся. Вот. Еще заключение. Проект не закрывается. Проект находится... О, супер! Супер! Это наш волонтер Аня Майборода, которая только-только с передовой. И, несмотря на это, она нашла возможность откопать своих волонтерских загашников вот такие классные рюкзаки Которые тоже идут ребятами, я думаю, они как бы, ну, скажем так, несмотря не на то, что у них нет чего-то на четырех колесах, но у вас есть чем спасать жизни, дай бог, чтобы не надо, но жизнь такая, вот, и себе, и своим боевым товарищам. Поскольку у нас не один медик в автомобиле, а несколько. Вот. Даже Еще проект на этом не заканчивается. Проект только открывается. Во-первых, и этот проект не доведен до конца, и должно быть до оснащения. И второе, мы на базе этого хотим показать, как оно должно существовать все дальше.